What? Oh. Жаль, мама, я не понимал твою печаль. Жаль, мама, я не понимал проси, как жаль. Как жаль. Ты слышишь, мама? Ще раз прийміть наші вітання Василю Івановичу та Віро Яківну. Слово для виступу надається представнику церкви християн адвентистів сьомого дня, регіональному пастору циганіку Анатолію Володимировичу. Присоединяюсь з поздравленням служителей, які раніше виступали, я хочу сказати, що. Что... Слава Богу за этот праздник. И время, выделенное для моего выступления, я хочу посвятить размышлению о любви. Самой популярной, самой ценной теме, которая есть в этом мире, и она никогда не стареет. Но сегодня наш праздник носит название «Свято семейных ценностей». И никто не станет возражать. Для того, чтобы быть счастливой семьей, в современном мире нужны целый ряд духовных и материальных ценностей. Это здоровье, это дом, это друзья, это хорошая работа и многое другое. Но может ли все это перечисленное сделать семью по-настоящему счастливой? Достаточно ли этого всего, чтобы семья ощущала полноту счастья на этой земле? Конечно же нет. Потому что самая большая потребность человека ⁇ это любить и быть любимым. И самая большая радость – Самое большое счастье человека – это не приобретать какие-то ценные вещи, а для того, чтобы иметь отношения, особенно в семье, построен на любви, на доверии, на уважении, на почтении друг к другу. Самый большой, самый большой дар в этом мире – это любовь. И этому учит Библия. Если выразить суть христианства одним словом, то этим словом будет любовь. Если двумя словами, этими словами будет любовь и почтение к Богу и любовь к ближнему. И некто сказал, что самое великое благо, которое есть на земле, это любовь. И отсутствие любви – это самый большой грех. И в этом кроется истина. Любящий человек обладает в высшей степени культурой и духовностью, ибо Бог есть любовь. И разрешите мне зачитать одно место из Библии. В Библии очень много говорится о любви. Я позволю себе, не забирая время, прочитать только одно. И христиане называют это гимн любви. Об этом записано в Новом Завете. Часть этой главы я хочу зачитать. «Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею, то я медь звенящая и кимвал звучащий. Если имею дар пророчества и знаю все тайны и всякое познание и всю веру так, что горе могу переставлять, а любви не имею, то я ничто. Если я раздам все имение, я дам телу Мое наслаждение, а любви не имею, нет мне в том никакой пользы. Любовь долготерпит, любовь милосердствует, любовь не завидует, любовь не превозносится, не бесчинствует, не раздражается не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине. Все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. Любовь никогда не перестает, хотя языки умолкнут и знание упразднится. А теперь пребывают все три – вера, надежда и любовь. Но любовь из них больше. Дорогие присутствующие, дорогие жители города Полтавы, я желаю всем вам такой любви, которую я прочитал. Любви, которая не строится на эмоциях, на чувствах, которая зависит от обстоятельств. Не любви, которая строится по принципу ты мне, я тебе. А любви божественной, любви дарящей, любви жертвующей. И среди нас, в нашем обществе, есть такие люди, которые проявляют эту любовь. И следующий рассказ, который здесь будет сказан, он говорит об этих людях. Это истинные герои нашего времени. И пусть Бог каждому из нас это даст, даст божественный дар Божий. Благодарю за внимание. Мы благодарим вам за участие. А на сцену запрошивается наступная семья. Дзежиць Геннадій Францович та Алла Анатоліївна. Підтримайте облисками. Познайомились Алла та Геннадій у Ніжньовартовську на півночі. Перший раз побачились на дискотеці. Дівчина десятикласниця задивилася на гарного десантника, який на той час прийшов у відпустку. Вони закохалися. І коли Геннадій через півроку повернувся, Алі виповнилося 18 років і вони одружилися. Потім у них народився син Євгеній. Вони переїхали на Полтавщину до батьків в селище Андрушки. Мешкали в домі разом з батьками. Народилася дівчинка, і вони збудували новий будинок поруч з батьківським. І згодом прийшли до висновку, що у них. За багато вільного місця. І на роботі Алла почала розповідь про родину, яка взяла собі на виховання дітей. Їх дуже вразила ця історія. Тож вони згодом поїхали встановляти хлопчика, але взяли ще й дівчинку. І ось тепер у них четверо дітей: Дарина, 9 років, ігор 4 роки, Анжеліка, яка навчається у музичній школі, і Євген, який навчається, до речі, у Фінляндії. Ми вшановуємо вас, дорогі Геннадій та Алла. Ви отримуєте відзнаку у номінації Відважна сім'я 2007. Для вручення відзнаки запрошується директор Інституту церковно-державних відносин Найдьонов Сергій Андрійович. Шановні Геннадій та Алла, ну, дуже велика радість. Дуже велика радість від тієї справи, яку ви робите. І ви навіть не уявляєте, яка це велика справа. Я вам скажу, Україна втратила за роки незалежності 6 мільйонів людей. І половина з цих людей це діти. Тобто 3 мільйона втратила Україна за роки незалежності це діти, які не знайшли свою сім'ю. Тому я вам бажаю Божих благословень у вихованні діточок і. Здоров'я і щастя. Але хочу ще сказати, що є і дуже велика біль. Я не уявляю, як е, е, сім'я виховує сина, і потім цей син приводить е, свого друга чогось іншого сина і каже: Оце моя майбутня дружина. Але ж в е, Україні сьогодні намагаються нав'язати такі е, псевдоєвропейські цінності, як гомосексуалізм. Тому ми проводимо це свято і маємо за мету повернути Ісуса Христа в сім'ю в Україні і зупинити гомосексуалізм в Україні. І нам потрібна ваша допомога. І користуючись нагодою, тому що разом з нами приймає участь у святі батько конституції від вашого імені. Я прошу дати можливість йому доручення, щоб в нашій конституції було записано шлюб це чоловік і жінка. Крапка, і все. Ми дякуємо вам за участь і вручаємо урочисту подяку для вас. Квіти від салону магазину Канвалія: кредитна картка від з банку, передплата від газети Коло та подарунки від туристичної агенції Марабу та Аліко Джі Лайф». Шановні Геннадій та Алла, прийміть наші найщиріші вітання і музичний подарунок. Пісня Материнська любов у виконанні Беспалько Антоніни. Дорога життя сяє нас орею із неба назавжди цим шляхом життя прошаю діти в час. Я залешал. Я Тих се висвішим на ще дитинству? Дякую. Геннадій тала! Ці оплески вітання для вас. Добробуту і щастя вам! А слово для выступа надается представнику Духовной Рады Евангельских Церков міста Полтавы, пастору у боевовку Игору Станиславовичу. Дорогие земляки, от Духовного Совета хочу поздравить вас с этим праздником, с праздником семейных ценностей. Вы знаете, мне такая честь выпала выступать перед такой фантастической номинацией, Одна из самых удивительных, золотая пара, люди, которые прожили 57 лет вместе. Представляете, вообще это возможно такое? Скажите, может ли быть такое, что те люди, которые в 2007 году заключили завет, вступили в брак, что они проживут вместе, хотя бы некоторые из них 57 лет? Статистика говорит, статистика удручающая, каждая вторая пара. Разводится. Но есть и хорошая новость. Лично мы, как христиане, верим в то, что это возможно. Я верю в то, что если брак будет построен на библейских принципах, он будет успешным, он будет долгим, пока смерть не разлучит. И сказал Господь Бог: нехорошо быть человеку одному, сотворим Ему помощника соответственного Ему. И навел Господь Бог на человека крепкий сон, и когда Он уснул, взял одно из ребер его и закрыл то место плотью. И создал Господь Бог из ребра взятого у человека жену и привел ее к человеку. И сказал человек, вот это кость от костей моих и плоть от плоти моей. Она будет называться женой, ибо взята от мужа своего. Потому оставит человек отца своего и мать и прилепится к жене своей, и будут два одна плоть. И были оба наги, Адам и жена его, и не стыдились. Господь сотворил и благословил брак. Он сотворил Адаму и Еву. И я думаю, что три основных принципа успешного брака, они вот такие. Во-первых, мужу и жене нужно жить отдельно, эмоционально, душевно, духовно, финансово и, в конце концов, физически жить отдельно от родителей. Во-вторых, муж и жена должны быть связаны между собой как одно целое. И в-третьих, между ними и между Господом не должно оставаться никаких неразрешимых проблем. Они должны быть прозрачны друг для друга и для Господа. Я хочу очень коротко остановиться на втором пункте. Я верю в то, что мужчина почтен тем, что женщина сотворена именно для него. А женщине оказана великая честь. Что нас сотворена для мужчины. Я думаю, они чувствуют внутри, что они оба сотворены друг для друга, и что они сотворены для Господа. Господь любит и благословляет их обоих. Им нужен Бог, и они нужны друг другу. Но самое важное, что мы должны понять, что брак это завет, супружеская клятва это обещание быть вместе и в богатстве, и в бедности, и в горе, и в радости, и в здоровье и в болезни. И это очень важно. Как же? Как же сохранить это? Как же прожить все это вместе? Как это пройти? Вы знаете, семейная жизнь, она полна кривых зеркал. И в этих зеркалах мы иногда отражаемся не в самом лучшем виде. Иногда мы с вами совершаем такие поступки, за которые нам потом очень стыдно. И знаете, наверное, самое важное или самый важный закон, который нам нужен в наших семьях, этот закон выражается одним словом – прощение. Это один из величайших законов Вселенной. Сам Господь явил нам этот закон, простив в Своем Сыне Иисусе Христе все наши грехи. Простим, не ожидая, когда мы станем лучше, когда мы попросим, когда мы придем. Он уже это сделал. В семье точно так же. Не нужно ждать. Простите. Ведь многие вещи происходят из-за небольших недоразумений и разгораются в огромную проблему. Знаете, если взять два листа бумаги и скрепить их скрепкой, и потом даже если снять эту скрепку, то на каждом из листов останется след. Если попробовать просто разорвать эти листы, останутся повреждения. Я хочу вам пожелать, чтобы Господь скреплял ваши семейные узы. И если Господь скрепит, это будет как два листа, которые соединены, прошиты, склеены, склеены навсегда. Библия говорит, что нитка, скрученная втрое, не порвется никогда. Пусть Господь всегда благословляет ваш брак. Аминь. На сцену запрошується сім'я коряк Микола Нифонтович та Віра Григорівна. Давайте привітаємо їх оплесками. Щойно Миколі виповнилося 18 років. Він пішов на фронт. Закінчив війну в Бреславу. Але й по закінченні війни залишився в діючій армії. Лише в 53 му повернувся додому після навчання. На нього чекали нові друзі та знайомства. Серед усіх він звернув увагу на маленьку, тендітну дівчину, яка працювала у вишивальній Артілі. Її звали Віра. Вони почали зустрічатися. Минув час, і вони вирішили одружитися. Щоб не відставати від чоловіка, Віра також вирішила навчатися в тому ж технікумі, що й Микола. Потім Харків, інститут, гуртожитки вже у дружині Їздили один до одного на побачення, тому що Микола жив у гуртожитку. А Віра ні. Потім Полтава всюди разом, ветеран праці Радянського Союзу, двоє дітей, шестеро онуків. Одна правнучка. Це їх спільно нажитий скарб. 57 років як один день в щасті і в любові. І ще й досі, у свої 83 роки, Микола Нифонтович водить стареньке авто. Зверніть увагу, їздить на дачу та ще й займається бджільництвом. Оце так чоловік. Ми вам розповіли історію цієї сім'ї, а ви самі вирішуєте тайну їхнього довголіття і щастя. Ми вшановуємо вас, дорогі наші Микола Ніфонтовичу та Віру Григорівна. Ви отримуєте відзнаку в номінації Золота Пара пара-2007». Привітаємо пару оплесками! і для вручення відзнаки ми запрошуємо доктора наук, професора, президента Національного благодійного фонду Дім Надії Рефтова Андрія Миколайовича. знаете, э, не я здесь профессор явно, и не я здесь доктор наук. Посмотрите на этих двух людей. Вот где профессура настоящая, не дипломная, а жизненная, самое главное. Мне когда сказали, какую номинацию я буду поздравлять, я удивился. Как бы я так посмотрел, не хочу никого убедить, но я самый молодой, как бы здесь вот.